И это третья часть распаковочка наклеечек. Сегодня мы закончим целые две вот эти вот две наклеечки, две штучки. Вот, мы сегодня закончим Crumble Cookies и закончим карточки, ребят. Это третья часть подряд я снимаю. В прошлой части мы закончили коллекцию телефоны и поп-сокеты. Сегодня мы закончим вот эти вот две коллекции. Вот, ну что ж, погнали, давайте выберем. Ну, тут, в принципе, ничего выбирать вот так вот. Из этих. Давайте выберем розовенький. Под вот это вот, под розовенькое тоже. Потом вот это. Патчи. Ну, мы уже пошли на розовом, давайте вот это розовенькое. Все, кстати, у нас, ребята, все розовое, и вот это тоже розовое. Значит, вот тут вот мы выберем наклейку, что? Правильно, розовую. Вот это все, хыщ. Вот это вот так вот сюда и открыванькаем. Ух, тут вот столько страниц. Начинаем вот с этой странички. Тут у нас Crumble Cookies. Такая вот Crumble Cookies у нас. Просто посмотрите, она такая вкусненькая, такая сочненькая. Не могу, ребятки. Давайте вот так вот подвинем. Начинаем. Это у нас под номером 1. Такие ворсинки тут. Ой, господи. Так, открываем прозрачную страничку. И вот сюда. Так вот, ребятки, вам покажу. Куда мы будем клеить. Давайте вот так вот. Или, может быть, вот так вот. Давайте вот так вот. Ворсинки всякие. Вот так вот. Дальше у нас карточка. Такая вот. Под номером 2. Вот так вот. Ну, нормально. И эту страничку мы тоже закончили. Мы вот эти вот две странички закончили. Вот это вот мы в прошлом ролике закончили. Телефоны и поп-сокеты. А сегодня мы закончили страничку карточки. Вот мы сегодня страничку закончили. И булочки. Карточки и булочки. Вот это вот карточки, все, это булочки, все. Боже, я неправильно прочитала вот это вот карточки. Ладно, пропустим, ребята. Пропустим то, что я сейчас сделала. Неправильно прочитала. Начинаем вот с этого. Патчи. Вот патчи. Где наши патчи? Вот тут наши патчи. Розовенькие. Мы уже двигаемся на розовом. Под номера 6. Да, вот тут вот. 6. Все. Вот это вот мы тоже закончили. Ну, почти. Там еще нам осталось 3 ячейки. Мы тоже вот это закончим. Мне надо срочно пополнять коллекцию. Сейчас закончу это видео и буду пополнять коллекцию. Что ж, дальше вот это. Здесь... подожди, стоп. Это у нас вот тут вот. Тут у нас 8. Восьмерочка у нас вот тут, вот в этом, вот здесь вот. Это, кстати, у нас секретные боксы. 8. Все. И последнее. Тут у нас уже 2 наклеечки. Вот тут вот. О, господи, он так тяжело открывается. Так, что тут? Я не знаю, что тут делать. У нас есть наклейка Sigma Moon. Sigma, это, как она называется?
Сигма мумия, сигма привидение, пончик, потом бабочка. О, давайте наклеим бабочку. Бабочку вот сюда. Так вот. Потом вот это вот все обратненько складываем. Складываем. Вот так вот. У нас тоже, ребята, сегодня такое вот быстрое видео. Я не знаю, почему быстро, может, потому что у меня осталось мало наклеек. Вот, сейчас я снимаю это видео и буду делать срочно новые наклейки. Покидайте мне идеи, какие наклейки делать, потому что я уже не знаю. Пишите в комментариях. Вот. На этом наше видео заканчивается. Всем пока! Пока!